Привет, София Берг. Я тебя поздравляю с днем рождения. Желаю счастья, здоровья, чтобы каждый день чем-нибудь запоминался. Чтобы ты была такая же популярная, как сейчас. И чтобы твои все желания исполнялись. София, с днем рождения. Желаю тебе счастья, здоровья твоим близким, хороших оценок и удачи в жизни. Скоро с днем рождения. Дорогая София, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю добра, успеха. И чтобы ты оставалась такой же красивой. Я обожаю тебя. Для меня ты считаешься самой красивой девочкой на земле. У тебя прекрасный голос. Я хотела бы себе иметь такой же голос. Да, я умею петь, но не так, как ты. У тебя самые лучшие песни. Ты самая красивая девочка на земле. Я тебя обожаю. Тебя невозможно описать. Ты такая красивая, добрая, умная. Желаю тебе быть такой же позитивной, красивой, умной. Я тебя люблю. Привет, София. С днем рождения тебе! Я тебе желаю здоровья, счастья, благополучия и много подписчиков везде, в Инстаграме, ВКонтакте, Вайбере, Ютубе, везде. Ты самая лучшая у нас, мы тебя любим. Хочу от всей души поздравить Софию Берг с днем рождения. Хочу пожелать, чтобы все ее самые заветные мечты непременно сбылись. Конечно же, счастья, здоровья, много позитива, много хороших оценок в школе. Много верных друзей, много новых подписчиков и чтобы не было хейтеров. С днем рождения, София Берг! София, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе счастья, здоровья, чтобы ты всегда была. С днем рождения тебя. Сонечка, я поздравляю тебя с днем рождения. Желаю, чтобы ты росла такой же красивой, чтобы ты стала такой же доброй. Я тебя очень люблю. Пускай у тебя будет всегда очень много друзей. Мы поздравляем тебя вместе с моей сестренкой, она сейчас в садике, она тебя тоже очень любит. Мы тебя очень любим. Привет, дорогая София. Мне очень нравятся твои песни. Я люблю тебя, твои песни, они самые лучшие. Поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе, чтобы все мечты сбывались, чтобы ты каждый день улыбалась. Поздравляю еще раз. Привет, София. Я поздравляю тебя с твоим днем рождения. И очень рада за тебя, потому что тебе исполняется очень, наверное, много лет. Мне уже 8. Ну, и, наверное, тебе тоже будет исполняться 8. У тебя очень крутые платья и очень крутые клипы. Мне очень нравятся твои клипы. Я поздравляю тебя с твоим днем рождения. Оно будет у тебя завтра. Я хочу тебе желать счастья, радости, много друзей и очень вкусного торта. Привет, София. Я твоя преданная фанатка и хочу записать тебе это поздравление. Я желаю тебе счастья, крепкого здоровья и благополучия. Желаю больших успехов, больше достижений и больше мечт. Исполнения всех мечт и желаний. Чтобы у тебя в семье все было хорошо. И также продолжай свое творчество. Оно просто шикарное. Поздравляю тебя еще раз. И удачи, пока. София, я тебя поздравляю с днем рождения. Желаю счастья, здоровья. Много друзей, чтобы у тебя было. Очень много. Чтоб ты всегда оставалась веселой. Я обожаю твои клипы и особенно любимые. Ну и мне особенно понравились твои клипы, которые называются «Папа, я буду» и «Братик мой родной». София Берг, поздравляю с днем рождения. У меня день рождения 31 октября, Хэллоуин. Хотел бы сказать, что ты продолжала свой популярный образ, ставила новые песни и продолжала быть уверена в себя. София, привет. Желаю тебе с днем рождения, тебе желаю тебе всего хорошего. Мы с тебя с котом хотим поздравить.
всего тебе хорошего, здоровья, счастья, больше подписчиков и больше, чтобы слушалось родителей, чтобы в школе были успехи и чтобы деньги прибавлялись. Все, желаю тебе всего самого лучшего. Поздравь. Поздравь кота. Поздравь. Мяу. Он тебя тоже поздравил. Ну все, давай, удачи. Дорогая София Берг, меня зовут Даша. Я люблю петь и танцевать. Поздравляю тебя с днем рождения, чтобы у тебя в учебе были пятерки одни, и чтобы слушалась папу с мамой. Целую от Даши. Софишка, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю всего наилучшего. Желаю, чтобы ты росла музыкальной девочкой и продолжала записывать такие чудесные песни. Желаю тебе всего наилучшего, что можно пожелать больше в мире. Я тебя поздравляю и хочу, чтобы ты была здоровой. Оставайся такой, как ты есть. Дорогая София Берг, я поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе здоровья, счастья, чтобы у тебя все было хорошо. И желаю, чтобы ты хорошо отметила свой день рождения. Привет, Соня, с днем рождения. Я тебе желаю счастья, здоровья, всего самого наилучшего, чтобы ты слушалась родителей и всего-всего-всего. Поздравляю тебя еще раз с днем рождения. Сонечка, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю всего наилучшего, новых песен и новых друзей. Пока. Привет! Меня зовут Даша. Я живу в городе Владимир. Поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе счастья, здоровья, чтобы... и чтобы ты всегда была счастливой. Поздравляю с днем рождения. С днем рождения, ты я. Поздравляю тебя. Дорогая София Берг, я от всей души поздравляю тебя с днем рождения. И очень хочу, чтобы у тебя было много-много-много счастья, много-много-много всего. Я очень хочу, чтобы у тебя очень хорошо прошел день рождения. София, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю радости, здоровья и счастья. Соня, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю счастья, здоровья, чтобы ты никогда не болела. И все у тебя получалось. Я тебя люблю. Дорогая София, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе счастья, здоровья, чтобы ты росла умной и красивой девочкой. Желаю, чтобы ты слушалась родителей, училась на одни пятерки, чтобы у тебя было очень много подписчиков. С днем рождения. Желаю счастья, здоровья, ну все такое. Будь доброй, милой такой же и крутой, самой певицей в мире. Ты моя лучшая и любимая певица. Мне 13, и я не хочу показывать свое лицо. Короче, пусть она будет красивой, всегда активная в своих песнях, чтобы была куча подарков, чтобы была куча подписчиков, чтобы была куча подписчиков лайк, хотя я тиктокер. Чтобы было куча подписчиков на YouTube, чтобы было куча подписчиков в Viber. София, поздравляю тебя с днем рождения. Я очень рада, что у тебя день рождения. Хочу пожелать тебе счастья, здоровья, удачи во всех твоих начинаниях. И я хочу пожелать все самое наилучшее, чтобы у тебя все было хорошо. И чтобы ты с ним занималась тем, что тебе действительно нравится. Привет, дорогая Сонечка. С днем рождения тебя поздравляю, счастья, добра желаю, чтобы ты росла красивой, хорошей, училась на одни пятерки, слушала маму с папой. Лю. Привет, Соня, поздравляю тебя с днем рождения, чтобы у тебя были успехи в учебе, чтобы ты была здоровая, не болела и хорошо-хорошо училась. Дорогая наша София, я тебя поздравляю с днем рождения. Ты очень хорошая певица, хоть и молодая. Ты такой талант. Продолжай в том же духе. Я тебе желаю всего самого наилучшего. Здоровья и успехов во всем.
пусть у тебя будут верные друзья. Ну и, конечно же, близкие, которые всегда рядом, которые всегда помогут. С днем рождения! София, от меня поздравляю тебя с днем рождения. Счастья и радости желаю. Чтобы ты была всегда счастливой и у тебя было много подписчиков. С днем рождения, София Берг! Я желаю тебе счастья, здоровья и чтобы у тебя всегда все получалось. Мне очень нравятся твои песни, я их слушаю каждый день. София, привет! С днем рождения желаю тебе много подарков, чтобы ты большая росла, чтобы ты развивалась, чтобы намного лучше голос, просто он и так обалденный, но чтобы он у тебя был еще лучше. Поздравляю тебя с днем рождения, желаю всего, что ты хочешь, чтобы все твои мечты исполнились, чтобы единорог принес тебе огромный подарок, например, волшебную палочку, или что-нибудь еще, чтобы у тебя был самый крутой подарок, чтобы у тебя были самые лучшие клипы, чтобы на YouTube у тебя было еще больше подписчиков. Поздравляю тебя с огромным днем рождения, спасибо тебе большое. С днем рождения тебе за эту... Спасибо тебе большое за эту группу. Мне очень нравится эта группа Viber. И я очень за тебя рада, что у тебя день рождения. Пусть это будет твой самый незабываемый день рождения. Всего тебе хорошего желаю. Пока. Софья, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю счастья, здоровья. Хочу, чтобы ты выросла такой же талантливый, чтобы ты приблизилась к своей мечте, чтобы ты добила своих целей. И чтобы ты, конечно же, была очень здорова, чтобы у тебя было много подписчиков на YouTube, чтобы каждый месяц у тебя выходили новые песни. И чтобы ты когда-нибудь ездила по всему свету и пела свои песни. Софья, меня зовут Алина, и с днем рождения тебя! Я бы хотела тебе пожелать здоровья, счастья, успехов во всем, и чтобы у тебя ты добивалась всего, что у тебя есть. Ты ставила бы себе цели, и ты бы их добивалась. Вот это я бы хотела тебе пожелать больше всего. Ты говорила, что ты учишься хорошо. Учись еще лучше, покоряй все свои желания. Я хочу, чтобы все желания твои исполнялись. С днем рождения! София Берг, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю счастья и здоровья. Чтобы у тебя было много подписчиков в Viber. Кстати, я твой фанат. Мне нравятся твои песни, сообщения, а также ты крутая и красивая девочка. Привет, София! Поздравляю тебя с днем рождения! Желаю счастья, здоровья, хорошего настроения, много радости, и чтобы у тебя все получалось! Привет, София! Мы поздравляем тебя с днем рождения! Мы желаем здоровья, счастья! Мы желаем успехов, активности, щедрости, добродушия, трудолюбия. Поздравляем! Подожди, мы тебя любим! Люблю, поздравляю! София, с днем рождения! Желаю тебе всего самого наилучшего! Счастья, здоровья, веселья! Чтобы все твои мечты сбывались! И оценки были хорошие в школе! С днем рождения, София! София, поздравляю тебя с днем рождения! Желаю тебе счастья, здоровья, чтобы ты оставалась такой же красивой, чтобы твои родители тобой восхищались, чтобы твои брат и сестра тебя уважали, чтобы ты была такой же красивой супермоделью, и чтобы у тебя было очень-очень-очень-очень много подписчиков на канале. С днем рождения! От Кати. Привет, София! Поздравляю тебя с днем рождения! Желаю счастья, здоровья, успехов в учебе, чтобы ты училась на пятерке, на четверке. Желаю, чтобы у тебя было все хорошо, чтобы ты слушалась родителей и учителей. С днем рождения! Соня, привет! Хочу тебя поздравить с днем рождения, пожелать тебе счастья, здоровья, хороших оценок в школе. Твори, удивляй нас, мы тебя очень любим, и еще раз с днем рождения! Дорогая София, я поздравляю тебя с днем рождения и желаю всего самого наилучшего. Здоровья, любви, счастья и творческих успехов. С днем рождения! Я хотел бы поздравить Соню Берг с днем рождения. Желаю всего самого наилучшего, прекрасного здоровья, удачных премьер-клипов,
вообще удачи, богатств. И чтоб аниме тоже любила. Это отдельная тема, конечно. Передаю привет из Мурманска. С днем рождения. Еще я хочу тебе сказать, что Кен тебе подписался и в лайке, и снимает такие песни и видео. Подпишись, пожалуйста, на меня. Я тебя люблю очень. Пока. Еще раз с днем рождения. С днем рождения. Поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе счастья, друзей, здоровья. И, конечно же, чтобы твои родители тоже не волновались за тебя, если, ну, чтобы все тебе ставили лайки там на видео. Вот, желаю тебе очень-очень-очень-очень прям очень много друзей, чтобы ты, как сказать, чтобы ты выступала в разных городах, чтобы твои родители, они всегда любили тебя и всегда уважали взрослых. Поздравляю с днем рождения, желаю счастья, ну, вот, Привет, София, привет. Я тебя поздравляю с днем рождения и желаю тебе от всей души здоровья. Такой ситуации это обязательно нужно. Хорошей успеваемости в учебе, в обычной школе и хорошей тебе карьеры, чтобы вся твоя семья была здорова и ты была полна, и твоя семья жизненных сил. Еще раз с днем рождения. И я поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе счастья, здоровья, чтоб никогда не болело. У тебя было много друзей и много пятерок, чем раньше. Записываем все больше и больше клипов. Надейся на нас. Мы тебя обязательно всегда будем поддерживать. Еще раз тебе с днем рождения. Желаю тебе счастья. Привет, София. С днем рождения тебя. Я хотела тебе пожелать всего доброго, лучшего, настоящей любви, хороших оценок в учебном году. Обожаю тебя. София, поздравляю тебя с днем рождения, желаю тебе счастья, здоровья, чтобы у тебя сбывались все мечты, чтобы у тебя было много верных друзей и много подарков. Сонечка, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю счастья, любви, побольше здоровья, чтобы ты оставалась такой же красивой, доброй, всегда радостной. Еще раз, поздравляю тебя с днем рождения. София, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю всего-всего самого хорошего, самого лучшего. Слушайся родителей, дружи, чтобы у тебя было много друзей, подписчиков в лайке, в инстаграме, чтобы ты была очень известной. Чтобы тебя все любили, ты всем нравилась. И я хочу, чтобы все у тебя было хорошо. Мне ты очень нравишься. Я никогда не буду удалять твое сообщество. Ты очень хорошая. Что ж, пока. Желаю тебе всего-всего самого хорошего. Привет. Соня, это видео для тебя. С днем рождения. И счастья тебе, здоровья и всегда хорошего настроения. И еще, чтобы у тебя было много подписчиков. С днем рождения! София, привет! Я тебя обожаю! С днем рождения тебя! Желаю тебе здоровья, удачи и счастья! Привет, София, привет! С днем рождения! Желаю ей самого-самого хорошего, чтобы она никогда не болела, получала одни пятерки, оставалась всегда красивой и веселой и всегда слушала учителей и родителей. Здравствуй, София Вера. Я хочу поздравить тебя с днем рождения. Пожелать, чтобы ты почаще выпускала свои клипы, чтобы ты оставалась такой же красивой, обаятельной и чтобы ты никогда не болела. Поздравляю тебя с твоим днем рождения. Я
Привет, София. Поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе счастья, любви, всего самого наилучшего. Будь всегда такой же энергичной и активной девочкой. Исполняй побольше новых песен. Я их каждый раз прослушиваю, и они мне очень нравятся. Спасибо. Рождение я Софии поздравляю. И здоровья крепкого я ей желаю. Пусть будет счастлива на много долгих лет. С днем рождения! Я София Берг. Поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе счастья, здоровья, успехов в своей жизни и новых достижений. С днем рождения! Желаю жизни приключений, не знать тревог и огорчений, любви, достатка и везения. Короче, Софа, с днем рождения! Поздравляю тебя с днем рождения и хочу тебе пожелать ни пуха, ни пера, и чтоб ты была такой же классной, как сейчас. София, я тебя поздравляю с днем рождения. Я поняла, какая ты умничка, и ты молодец, заслужила очень много всего. Ты достигла своей цели. Я тебя поздравляю с днем рождения. Желаю, чтобы ты была такой же знаменитой, как всякие певцы, например, Егор Крид и Ольга Бузова. Как такой был улыбчатой, радостной. Была всегда у тебя только одна улыбка на лице, только одна была. И всего самого наилучшего. С днем рождения, Дарина. Привет, Сонечка. Я поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе счастья, здоровья, много подписчиков в ВК, Инстаграме, ну и в остальных соцсетях, в которых ты присутствуешь. Я надеюсь, ты хорошо отметишь свой день рождения. Слушайся маму, папу, чтобы у тебя было все хорошо. Успехов тебе. В учебе, но и не только. В этом году ты станешь взрослее. Я думаю, что у тебя будет все получаться. Желаю, чтобы ты была всегда радостной, хороших тебе друзей, много подписчиков. С днем рождения, я тебя очень-очень люблю. София Берг. Поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе всего самого лучшего. Ну и с маленьким моим братиком. Желаю тебе здоровья и счастья. Пока. Вот прекрасный день. Поздравляю Софию Берг с днем рождения. Желаю всего ей хорошего и всего счастливого. Желаю, чтобы она была самая счастливая и милая девочка. Она очень хорошая девочка. Ей уже много лет исполняется. Я рад за ней. Дорогая София, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю счастья, здоровья, чтобы никогда не было. С днем рождения тебе, София. Мы очень любим твои клипы. Я. И слушаем их каждый день. Да. Вот. Вот. И еще я много чего люблю твоих клипов. Люблю тебя. Ходила иногда на твои спектакли. Ну, не спектакли, а песни. И смотрела в интернете. Конечно, я живу в Тюмени, мы летали на искусство. Так, не рождение. Саня, я тебя очень люблю. Желаю тебе самого наилучшего, счастья, здоровья. И чтобы у тебя в учебе были одни пятерки. Очень тебя люблю. Пожалуйста, прочитай это сообщение. Привет, София Берг. Желаю тебе счастья, здоровья, чтобы ты никогда не болел. Чтоб когда ты вырастешь, ты была самой популярной артистом. Чтобы все-все слушали твои песни, чтобы у тебя было много подписчиков, друзей везде. И чтобы ты жила хорошо, чтобы у тебя было хорошее. Честная и прекрасная семья. И еще на всякий случай, что когда ты вырастешь, ты будешь богатой, ты будешь жить в СНГ, в замке. И у тебя даже Тесла, Ламборгини, не знаю. И чтобы ты так была такой же красивой, умной, хорошей. И чтобы ты училась на одни пятерки. И чтобы все-все тебя любили. Привет, Сонечка, поздравляю тебя с днем рождения. Пусть у тебя всегда будут
все хорошо, пусть всегда будет счастье на твоем дворе, пусть твои песни будут слушать миллионы-миллионы детей, как и я. Я обожаю твои песни, я просто случайно зашла на твой паблик и увидела тебя. Послушала твою первую песню «Не малышка», и она мне очень понравилась. Я посадила весь свой класс на твои песни. Теперь их слушает очень много людей. Надеюсь, что у тебя будет продвижение в карьере. И желаю всего самого наилучшего. Люблю тебя. Надеюсь, ты мне ответишь. Дорогая София, поздравляем тебя. Желаем тебе таких же больших успехов. Счастья, здоровья, чтобы у тебя было все хорошо. Мы тебя очень сильно любим. Дорогая София, этот день стал очень важным для всех нас и сообщества, и особенно для меня, ведь сегодня твой день рождения. Я желаю тебе очень крепкого здоровья, счастья, и пусть все твои мечты исполнятся. У тебя самое крупное детское сообщество, ведь там почти 90 тысяч людей, это очень много. На песне Dreams 1 миллион просмотров, но это только начало. Ты воплотила две мои мечты. Первая, я стала твоей подругой, и это очень круто. А еще я стала администратором в сообществе, ведь это очень большое доверие. Спасибо тебе за все, что ты для нас сделала. Желаю тебе всего-всего еще раз, и чтобы все твои песни были на первом месте. Поздравляю тебя с днем рождения. София, привет! Я твоя подписчица и в Ютубе, и тут я есть у тебя в группе. Вот, я напечатала твое имя и сделала татуировку. С днем рождения тебя, солнышко! У тебя очень хорошо получается петь. Желаю тебе 100 тысяч подписчиков в Вайбере и обязательно 10 миллионов подписчиков в Ютубе. У тебя очень крутые песни. Я все переслушала, поставила лайк и подписалась. Чтобы у тебя была любовь, радость, доверие и лучшие друзья. Ты мне очень нравишься. София, привет. С днем рождения тебя. Я хочу поздравить, не знаю, как у тебя, но у меня сейчас буря. Идет вот такая буря, все текет, текет, текет. Вода. Вроде бы сейчас 28 октября, но вот такой снег. Поэтому поздравляю тебя с днем рождения. Будьте всегда счастливой и радостной. Дорогие София и Даниил, поздравляю вас с днем рождения. Желаю счастья, здоровья, любви, успеха в спорте и в учебе. Чтоб все ваши мечты сбывались и всего самого наилучшего. Я веду фана Софии в Инстаграм, и, если честно, я не умела делать ни эдиты, ни обработки, но ты замотивировала меня вести фана тебе. Я благодарна тебе за твои песни и за то, что ты есть. Твои песни, они просто шикарные, и их можно слушать вечно. Песни Dreams, Heaven, Rock the World очень мотивируют учить английский язык. Я с нетерпением жду каждую твою новую песню и радуюсь каждому твоему новому посту в Инстаграм. Я могу бесконечно восхищаться тем, насколько вы талантливы и красивы. Верьте в свои мечты, и у вас все обязательно получится. Привет, София. Мы Саша из и Гриша из Нижнего Новгорода. Мы поздравляем тебя с днем рождения. У тебя есть очень классная песня «Не малышка». Я всегда лайкаю ее в хит-параде детского радио. Всего тебе хорошего. И чтобы от тебя не отписывался никто, я этого подпишите с днем рождения. Привет, я поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе здоровья, счастья, чтобы ты никогда не болел. Мне нравятся твои песни, особенно песня «Не малышка». Она очень прикольная, особенно начало. У тебя очень крутой скрипак. Я пытаюсь участвовать в твоих конкурсах и много счастья. Слушай все родители, и чтобы твой брат Данил не шагил. С днем рождения! С днем рождения, Соня! Я тебя очень люблю! С днем рождения тебя! Счастья, здоровья! Мне очень нравятся твои видео! Привет, София Перк! Меня зовут Аня, и я поздравляю тебя с днем рождения! Я
знала, что никогда не смогу с тобой встретиться, но я сделала тебе подарок, чтобы ты его хотя бы увидела. Я им пользоваться не буду. Если буду, то только для декора, потому что я хотела его как-нибудь передать тебе, но я понимаю, что это невозможно. Поэтому я его сама сшила, сделала вот такой вот мишка. Я его делала, значит, я в кукле. Просто я недавно только узнала тебя и стала твоей фанаткой. И вот я... Так, мышь. Это, кстати, моя кошка Мухи. У меня еще есть две черепахи, Душечка и Быстрый. Они у нас живут уже 6 лет, но это их не точное имя. Ну так вот, я посмотрела, это было где-то в середине сентября. Нет, в конце сентября. И я посмотрела, когда у тебя день рождения, и там было 28 октября, и подумала, почему бы мне не сделать тебе подарок, который смогу тебе хотя бы показать, вот такую мишку я тебе сделала. Я им пользоваться не буду, потому что это как бы твой подарок, но... Ну, просто... Я хотела бы так встретиться, но никак не могу. Извини за то, что я говорю тихо, просто у меня сейчас родители, которые об этом не знают. И... Днем рождения, желаю тебе счастья, всего наилучшего, чтобы ты никогда не болела. Нет, ну, конечно, болел, потому что такого человека нет, который никогда не болит, но чтобы тебя, ну, бы коронавирус не задел. Почему я тебе сейчас скажу, я вот так делаю волосами, потому что я почему-то на камеру не очень красиво иногда. Поэтому я вот так делаю, чтобы как бы сделать. Знаете, я, конечно, кахи. Ну так вот, я поздравляю тебя с днем рождения. Поздравляю с днем рождения, желаю счастья, любви, везения, здоровья. Здравствуй, София. Я тебя поздравляю с днем рождения, желаю тебе счастья и здоровья. Привет, Соня, поздравляю тебя с днем рождения, желаю тебе успехов, процветания. Ты самая милая, красивая, мы тебя все любим и за всех тебя поздравляю с днем рождения. София Берг, я тебя обожаю. И пусть твои мечты сбываются. Ты учишься на этой пятерке. Рождение, София. Желаю тебе, чтобы у тебя в жизни было все хорошее, хорошие оценки, были везде много подписчиков, в Ютубе, в лайки, в Инстаграме, короче, везде. И если гостец, поздравляю тебя, чтобы ты росла взрослой и осталась такой же красивой. Поздравляю с днем рождения, желаю счастья и веселья, чтобы жизнь никогда не кончалась. Беда и печаль на пути не встречались. Здоровья желаю и радостных дней. Что задумано, пусть исполнится. Все хорошее пусть запомнится. Пусть глаза твои счастьем светятся, люди добрые в жизни встретят. София, я поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе счастья, здоровья. Пусть у тебя будет все хорошо. Ты станешь самой-самой-самой популярной звездой мира. Просто самой-самой популярной. Так держать. Я очень тебя люблю. И моя младшая сестра просто от тебя балдеет так же, как и я. Моя младшая сестра заразила меня своей любовью к тебе. Я тебя очень-очень люблю. И очень-очень желаю тебе стать самой-самой популярной, чтобы ты никогда-никогда не болела, чтобы у тебя песни были самые крутые, чтобы у тебя было очень-очень много подписчиков.
перегнала всех в планете. Потому что ты самая лучшая. София, мы тебя любим.